3 кота. Два кота. И одна кошечка. Мяу. Папин телефон. Однажды папа подготовил презентацию для нового кафе. Таким образом, кафе «Сласти Мордасти» гарантирует нам высокую рентабельность и окупаемость. Отлично, Котя. Я уверена, что совет кондитеров все одобрит. Здорово! Миу, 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 миу. Ну и хорошо. Так, вся презентация скопирована сюда. Папа собирается показать презентацию с помощью своего ноутбука. Пока! Совету кондитеров точно понравится папина презентация. О, надо позвонить и предупредить, что я опоздаю. Ой, а где мой телефон? Мама работает над новой коллекцией одежды. Мама! Папа забыл свой телефон, а ему дедушка звонит. Алло. Привет. Добрый день. А Котя уехал и забыл телефон дома. Понятно. Ну, я тогда вечером перезвоню. Пока. До свидания. Котятки, положите мобильный папе на стол. Наверное, он за ним вернется. Мама! Тут кто-то неизвестный звонит. Слушаю. Здравствуйте! Это клиника полосатого стоматолога? Нет, вы ошиблись номером. Всего доброго. Так, я сейчас отключу звук, а вы его больше не приносите. Папа потом сам посмотрит, кто ему звонил. Похоже, папе звонят с работы. Слушаю. Алло, совет кондитеров в полном составе. Мы ждем только вас. Алло, вы меня слышите? Здравствуйте, это Карамелька. А тут еще Коржик и Компот. Наш папа уехал, а телефон забыл дома. Ясно. Похоже, придется отменить презентацию. Нет, папа так долго готовился. И репетировал выступление. Мне жаль, но нам нужно увидеть презентацию прямо сейчас. Я знаю, что надо делать. Мы сами покажем папину презентацию. Котята включают на телефоне видеосвязь. Как нас видно? Можно начинать презентацию. Ай, ну попробуйте. Итак, Ой. папино кафе будет небольшое, но уютное, в желто-оранжевых тонах. Там будут блюдца с кошачьими лапками и чашки с кошачьими лапками. Еще будут круглые столы, а в витринах будут лежать всякие сладости. Еще там будут разные ягоды, которые можно добавлять в пирожные. У официантов будет красивая форма, а на голове шапочки в виде пирожных. А еще там будет... Таким образом, наше кафе будет отличным местом для семейного отдыха. Ого! Простите за опоздание. Пробки, а я забыл дома телефон. Привет. Папа! Ваши котята только что показали презентацию. Это великолепно. Правда? Вот молодцы. Мы одобряем открытие вашего кафе. Кстати, как оно будет называться? Знаете, я думаю назвать кафе «Три кота». Ура! Миу, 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 миу. Вот так, благодаря находчивости котят, в городе скоро откроется новое семейное кафе. Игра в доктора. Однажды мама и папа подарили Коржику, Карамельке и Компоту набор юного доктора. Смотрите-ка, что у нас есть. Ух ты! Градусник! Куча бинтов, шапочки. Тут есть все, что нужно. Теперь вы можете играть в доктора. Здорово! Миу, миу,
буду доктором. Я тоже хочу быть доктором. И я. Если все будут докторами, кого же нам тогда лечить? Мы будем лечить наших друзей. Привет! Мы играем в доктора. Вы доктора вызывали? Ух ты! Вызывали! Тогда ждите, мы выезжаем. Только захватим лекарства. Первой надо посетить лапочку. На что жалуетесь, больная? У меня что-то с хвостиком. Кажется, он недостаточно красивый. Так, все ясно. Тут нужна замена хвоста. Некрасивый хвост уберем, а красивый пришьем. Не надо мне другого хвоста. Сначала поставьте диагноз. Так, ничего не слышно. Может, постучать молоточком? Не надо! Мы просто перевяжем хвост бинтиком. Но только так, чтобы было красиво. Спасибо. Поправляйтесь, больная. Не держите хвост на сквозняке. И ешьте витамины. Лапочке стало заметно лучше, и наши доктора отправились в город, а на улице поднялся сильный ветер. На что жалуетесь, больной? Доктор, я превращаюсь в пришельца. У меня даже голос меняется. Ага, да у вас температура. Вам поможет сладкое космическое варенье. Очень полезное. Ой, закончилось. Вместо варенья подойдут космические уколы. От них вы снова превратитесь в себя. Или в арбуз. Или в лейку. Я не хочу никаких уколов. Успокойтесь, больной. Примите вот эту конфету и соблюдайте постельный режим. Мне уже лучше. Гоня тоже быстро поправился, но на улице пошел дождь, а ведь нужно еще успеть к пациенту-медику. На что жалуетесь? Осенью я всегда грущу, а когда дождь, мне еще грустнее. А может, у вас болят зубы? Только не зубы. Давайте будто у меня болит живот. Ого! Урчит. Видимо, вы проглотили пропеллер. А может, и что-то покрупнее. Это у вас, коллега. Живот от варенья урчит. А? Точно, это у меня. Чтобы не болел живот, пропишем вам чай с печеньем. А книжка про клоуна вас развеселит. О, я люблю клоунов. Особенно их красные носы. А у вас тоже красные носы. Мама! А мы всех вылечили. Они совсем промокли. Ваши шапочки придется сушить, а вас самих придется лечить. Выпейте чай с лимоном и спать, чтобы не разболеться. На утро котята чувствовали себя хорошо. Доброе утро! Врачей вызывали? Эти апельсины от насморка лучшие в мире. А эти конфеты от кашля лучшие в космосе. А этот цветок посмешит. А посмотрите-ка, что у меня есть. Игрушечная сирена. Скорая помощь. А как делает сирена скорой помощи? Вот так! Миу, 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 миу. Как хорошо, когда доктора приходят вовремя. Но еще лучше, когда никто не болеет. Археологи. Однажды котята и их подружка Горчица смотрели передачу про археологические раскопки. И вот именно на этом месте когда-то жили древние племена. Вот. Я уверен, что тут под землей полно всяких вещиц того времени. Неужели вы один ведете раскопки? А что делать? Сейчас мало кто хочет быть археологом. Терпения не хватает, чтобы так копаться до открытия. Жалко дедушку археолога. Давайте поможем ему искать древние ценности. Давайте! Это все равно, что искать сокровища. Я тоже с вами. Вдруг я найду что-то ценное. Отправимся на раскопки, как настоящие археологи. Ура! Миу, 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 миу. Миу-миу, Котя.
Похоже, тебе будет чем заняться на выходных. На следующее утро папа купил всем пробковые шлемы и повез котят на раскопки. Копать не перекопать. Мы рано приехали. Наверное, дедушка-археолог еще спит. Ой, да я даже не ложился! Доброе утро! Вы что-то хотели? Доброе утро! Да вот, котятки решили стать археологами, чтобы помочь вам искать всякие древние вещи. Так это прекрасно! А вы готовы упорно трудиться и быть терпеливыми? Тогда копайте на участке 3. Я там еще не начинал. Ура! Удачи, дружище! Котята копали очень долго и терпеливо, но так ничего и не нашли. О, А может, тут не было никакого древнего племени? И никаких сокровищ под землей нет? Может и нет. Кто знает. Дедушка-археолог точно знает, что есть. Иначе бы он не продолжал так упорно трудиться. а давайте все будем копать в разных местах. Может, кто-то что-нибудь найдет. На этот раз котята и правда много чего нашли. Но все эти находки, кажется, вовсе не древние. Я же говорила, ничего ценного тут нет. Мы должны быть очень терпеливыми, как все археологи. Не хочу копать, хочу лежать. Можно копать по очереди, так мы меньше устанем. Нет, я с вами больше не копаю. Я хочу домой. Я тоже, я устал. И мне уже надоело копать. Думаю, нам и правда лучше поехать домой. Все устали. Но вы же археологи, где же ваше терпение? Кончилось! А мое не кончилось. Я знаю, что надо делать. О! Похоже, там что-то интересное. Что там? Скорее откапывайте! Это точно что-то древнее. Ну-ка, ну-ка, что вы там откопали? Хо-хо! Да это же ваза древнего племени! Взгляните на этот узор! Потрясающая находка, мои юные археологи! Здорово! Миу-миу-миу-миу! Вот так, благодаря котятам, папе, а главное терпению Карамельки, в музее появилась ваза древнего племени. Мусор в парке. Как-то раз котята с мамой гуляли в парке и запускали воздушного змея. Котятки, вы там не устали? Может, передохнете? Я взяла ваш любимый сок. Здорово! Миу-миу-миу-миу! Когда пьете, выбросьте стаканчики вон в ту урну. О, ветер помешал. Стаканчик слишком легкий. Сейчас я его утяжелю. Надо было просто бросить стаканчик в урну, а так ты намусорил в парке. Да ладно, дворник его подметет. У дворника и так много работы. Вон сколько листьев надо убрать. А зачем он убирает листья, если должен убирать мусор? Листья, так же, как и мусор, могут залететь куда-то, на них можно поскользнуться. Поэтому важно, чтобы и листьев, и мусора в парке было как можно меньше.
думаешь, я бы здесь за минуту навел порядок? Раз так, давай спросим у дворника. Может быть, у него найдется еще одна метла. Мы тоже хотим. Дворник очень обрадовался, что котята хотят ему помочь. Он принес для них 3 метлы и мешки для листьев и мусора. Ой, Вот видишь, Коржик, почему не нужно мусорить. Так что постарайся найти свой стаканчик. да какой может быть вред от малюсенького стаканчика? Котята принялись старательно убирать мусор и листья. Но что-то пошло не так. Ой! Ой! Ну вот, из-за ветра ничего не получается. Да так я никогда не найду свой стаканчик. Давайте разделимся. Я и Компот будем убирать листья, а Коржик пусть ищет свой стаканчик и убирает мусор. Фух, мы все сделали. Я думал, эти листья никогда не кончатся. Спасибо за помощь, котятки. Из вас выйдут отличные дворники. Да, только свой стаканчик я так и не нашел. Наверное, он укатился очень далеко. Смотрите, вон он. Ой, голубь застрял в моем стаканчике. Надо скорее его спасать. Не надо его гонять, котятки. Он и так напуган. Я знаю, что надо делать. Хорошая птичка. Гули, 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 гули. Коржик, снимай свой стаканчик. Что-то он не снимается, будто прилип к чему-то. Это же моя жвачка. Бедный голубь. Он так и ходил бы в стаканчике целую вечность, если б мы его не освободили. Не думал, что жвачка и стаканчик могут быть так опасны. Ну вот, похоже, в парке надо убирать не только мусор и листья. Да. Но с этим мы разберемся вот так. Здорово! Миу, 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 миу. Вот так котята узнали, что мусор может доставить очень много хлопот. Но, к счастью, все закончилось хорошо. Игра в молчанку. Однажды мама собиралась написать статью о коллекции детской одежды, которую она разработала. Мама! Мы хотим построить пиратский корабль, чтобы играть в морские путешествия. Отлично, котятки. Потом посмотрю, что у вас получилось. Нам для этого нужны веревки, клей, коробки и, наверное, еще что-нибудь. Мама помогает котятам найти все необходимое и принести во двор. Но котята все время болтают, Будем строить корабль тут. Нет, давайте там. и маме не сосредоточиться. Это я придумал построить корабль, но я его нарисовала. А я придумал, как его построить. А я... Котятки, а что, если вам сыграть в молчанку? В молчанку? Да, кто дольше всех промолчит, тот и выиграет. А победителю я сошью флаг для корабля. Вот это да! Я хочу, чтобы на флаге была морская звезда. А я хочу цветочек. Нет, лучше гриб. Тогда тссс. Игра в молчанку началась. С этого момента тот, кто скажет хоть слово, проиграет. Котята решили не тратить время зря и начали строить корабль. Но сделать что-то без слов оказалось довольно трудно. Компот предлагает Коржику сделать мачты из старых лыж.
Коржик решил, что Компот хочет покататься на лыжах. Но сейчас же лето. Коржик показывает Компоту, что по траве не покатаешься на лыжах. А Компот думает, что Коржик хочет покататься. А что же хочет сказать Карамелька? Что можно использовать простыню вместо снега? Что она хочет поиграть в привидение? Или нарисовать на простыне картину? Теперь понятно. Карамелька говорит, что из простыни получится прекрасный парус. Осталось спросить разрешение у мамы. Ага. Но никто не хочет первым нарушить молчанку. Ветер вот-вот унесет простыню в лужу. Все знают, что надо делать, звать на помощь маму. Но ведь кто заговорит, тот проиграет. Статья готова. Мама! На помощь! Белье спасено. Мама! Но, похоже, все трое проиграли в молчанку. Ну что, давайте решать, что же у нас будет на флаге. Звезда, цветочек или гриб? Как? Мы же все проиграли. Мы нарушили правила игры в молчанку. И позвали тебя на помощь. И правильно сделали. Корабль вы строили молча. А меня позвали, чтобы не было неприятностей. Так что все вы победители. Ура! Миу, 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 миу. Игра в молчанку очень понравилась котятам. А мама не только шила флаг, но и разрешила сделать парус из простыни. Память. Однажды котята собрались на детскую площадку. Компот, а ты скажешь мне, когда будет 2 часа? Хорошо, скажу. А зачем тебе? По телевизору будет передача про подводные лодки. Хочу ее посмотреть. Собрались, котятки? Ничего не забыли? Вроде ничего. Коржик, ты покормил нашу рыбку? Ой, я забыл. Ну, Коржик, я же тебя просила. Не волнуйтесь, я ее покормлю, а вы можете идти гулять. Здорово! Миу, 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 миу. Привет! Привет! Коржик, ты принес мне книгу про вампиров? Ой, извини, я забыл. Ну, Коржик. Почему ты вечно все забываешь? Да, помнишь, ты говорил, что поможешь мне сделать макет Луны? И тоже забыл. Простите, у меня все как-то из головы вылетает. А давайте тренировать память Коржика, чтобы он ничего не забывал. Классно, давайте! Внимательно посмотри на предметы и постарайся их запомнить. Хорошо. Запомнил. Закрой глаза. А теперь открой и скажи, что изменилось. Куклы нет. Правильно. Закрывай глаза. Открывай. Что изменилось? Мячик и ведерко пропали. Верно. Закрывай глаза. Открывай. Сачок пропал, зато вернулся мячик. Похоже, ты хорошо запоминаешь все, что видишь. Предлагаю устроить викторину и проверить, как быстро Коржик вспоминает разные вещи. Начинаем! Какого цвета любимое платье вашей бабушки? Ой! Я первый вспомнил. Платье сиреневое. Точно. А сколько ступенек ведет в ваш подвал? Ой,
ой, ай, ой, ай, ай, ой. 7. Верно. А во сколько ваш папа уходит на работу? Ой, я опаздываю. Уже почти 9. Вспомнил, в 9. Кстати, Компот, а который час? 2:30. Передача про подводные лодки давно началась. Наш рассказ про подводные лодки окончен. До новых встреч! Ну вот, передача закончилась. Компот, я же попросил сказать, когда будет 2 часа. Прости, я совсем забыл про твою передачу. Да, бывает нелегко запомнить чужие просьбы, поэтому я их записываю. Например, найти для Коржика в интернете передачу про подводные лодки. Вот теперь не забуду. Спасибо, мама. Теперь я понимаю, как чувствовали себя мои друзья, когда я забывал про их просьбы. Я знаю, что надо делать. Пусть у Коржика тоже будет блокнот, как у мамы. Тогда он ничего не забудет. Отличная идея, Карамелька. А у меня как раз есть еще один блокнот. Здорово! Миу, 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 миу. Мама, я сделал все, что обещал моим друзьям. Смотри, Сашику принес книгу, а Гоне помог сделать макет Луны. Молодец, Коржик. Я тоже сделала то, что тебе пообещала. Вот твоя передача про подводные лодки. Дорогие телезрители, сегодня я расскажу вам про подводные лодки. Круто! Спасибо, мама! Теперь Коржик будет стараться запоминать чужие просьбы, а блокнот ему в этом обязательно поможет. Теннис с папой. Однажды мама разговаривала с кем-то по телефону. Ага, да-да. Я думаю, это прекрасная идея. Когда вы хотите сыграть? Хорошо, тогда до завтра. А во что это ты будешь играть, кисуля? Мы будем играть вместе, Котя, в парный теннис против папы и мамы Гони. Ого! У вас будет теннисный турнир? Здорово! Миу, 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 миу. Подожди, кисуля, ты же знаешь, что играю я так себе. Ничего страшного, я тебя прикрою. Сыграем пару сетов. Может, хотя бы один, а то у меня много дел. Хорошо, один сет и все. Пойду в спортзал. Завтра надо быть в форме. Мы все равно проиграем, и виноват буду я. Не волнуйся, папа, у тебя есть время потренироваться. Ага, мы тебе поможем. Задний двор отлично подходит для тренировок. В парном теннисе главное отбивать мячи и не мешать своему партнеру. Папа, представь, что эти предметы – это мама. Ты не должен задевать ее. Это мама? Ну ладно. Прости, кисуля. Извини, дорогая. О, я случайно. Ой. Ну вот, папа ни одного мяча не отбил, потому что он медленно бегает. А вот на роликах он бы двигался быстрее. Но я на роликах не умею тормозить. Ой, И на роликах я еще больше буду мешать маме. Можно стоять на месте и ждать, пока мяч сам прилетит. Тогда ты маме мешать не будешь. А если мяч так и не прилетит к папе, тогда играть будет одна мама. Опа! Боюсь, что так оно и будет. Теннис — это не мое. Чтобы поднять всем настроение, папа предложил попить чаю с его фирменным тортом. Ничего, что ты плохо играешь в теннис, папа. Зато ты делаешь лучшие торты в мире. Ага, вон сколько слоев и украшений. Ну, я не сразу научился так делать. Начинал с простого, учился взбивать крем. Я знаю, что надо делать, знаю, как тренировать папу.
А разве мы не закрыли эту тему? Не волнуйся, папа, теперь у тебя все получится. Как в любом деле, в теннисе лучше начинать с простого и постепенно переходить к сложному. А на следующий день состоялся турнир. На этот раз победа наша. Но вы отлично играли, соседи. Не ожидал. Да, Котя, ты столько мячей отбил. Жаль, что у тебя дела, и мы не сможем сыграть еще один сет. Да хоть 10 сетов. До вечера я совершенно свободен. Ура! Миу, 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 миу. Вот так, благодаря простым упражнениям, папа поверил в себя. Ведь так приятно, когда у тебя что-то получается. Котята спешат на помощь. Однажды котята вместе с дедушкой собрались в поход. Сегодня мы идем в поход вдоль берега, а в наших рюкзаках есть все необходимое. Здорово! Миу, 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 миу. На берегу много всяких камней. Котятам очень нравится их рассматривать. О, смотрите, вертолет! Эй! На этом вертолете летает мой старый друг. Правда? А можно он нас покатает? Ну, это же не прогулочный вертолет, а спасательный. Когда-то мы с другом вдвоем на нем работали. Кого мы только не спасали. Спасите! О, и тех, кто застрял на дереве. И тех, кто застрял на льдине. Выходит, вы спасали всех, кто застрял? Да, а теперь мой друг просто следит за порядком на побережье. Эх, давно мы не виделись, все времени нет. Ну что, котятки, давайте сделаем привал, а потом пойдем дальше. Ой, кажется, нога застряла. Котятки, ну-ка помогите мне. О, а давайте расколем этот камень. Этот камень крепкий орешек. А может, сдвинуть этот камень палкой? Боюсь, котятки, у вас не хватит сил. Ой, ой, о. Дедушка, надо позвонить твоему другу на вертолете. Точно! Раз ты застрял, твой друг поможет тебя вытащить. Отличная идея, котятки. Сейчас позвоню ему. Наверное, не слышит. Ну и ладно, я сейчас позвоню вашим родителям, и они за нами приедут. Мама с папой приедут только через час, так что пока можно перекусить. Все-таки жалко, что твой друг не прилетит тебя спасать. Ага, заодно был бы повод повидаться. Жалко, конечно, но с вертолета не видно, что я застрял. Вот если бы мы смогли как-то привлечь его внимание. Я знаю, что надо делать. Посмотрите на эти камни. Можно сложить из них какой-то знак, чтобы дедушкин друг его заметил. Отличная мысль, Карамелька. И я даже знаю, что именно можно сложить. Так, вон туда пару камней. Теперь туда. Готово!
теперь машите вертолету платками. Привет, дружище. Что случилось? Здравствуйте! Привет, старина. Да вот, как видишь. Ого! Переходим к плану «Б». Дедушка! Если бы не этот кот из камней, я бы вас даже не заметил. Да, мои внучата помогли тебе совершить спасательную операцию. Молодцы, котята! Вы заслужили прогулку на вертолете. Прокачу вас до вашего маяка. Здорово! Миу, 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 миу. Вот так, благодаря находчивости котят, была проведена блестящая спасательная операция. А дедушка смог повидаться со своим старым другом. Договор. Как-то раз котята мастерили игрушечный театр. Все готово? Теперь нужно освещение. Коржик, давай свой фонарик. Ой, а я его Гоне отдал на время. Ты же обещал дать фонарик для театра. Я не обещал, а просто сказал, что дам его. Надо отвечать за свои слова, иначе я тоже не дам свою мебель. Погодите, так ничего не выйдет. Давайте лучше будем договариваться как взрослые. А как это? Будем составлять договор. Вот смотрите, надо писать так. Я, Коржик, обещаю дать фонарик для театра. А я, Карамелька, обещаю дать кукольную мебель. Кто нарушит договор, тот уберет вечером все игрушки. Справедливо. Договор готов, осталось его подписать. Я нарисую цветочек. А я звездочку. Теперь ваши слова записаны на бумаге, и от них уже нельзя отказаться. Здорово! Миу, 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 миу. Котятам понравилось договариваться как взрослые, и они решили составить еще несколько договоров. Вы куда? По договору мы в это время должны смотреть передачу про птиц. Ну, мы же не знали, что погода будет такая хорошая. Я хочу гулять. Тогда ты нарушишь договор и отдашь нам с Карамелькой свой десерт. Ой, забирайте. Стой! Подпиши, что ты согласен отдать десерт. Котятки, вынесите, пожалуйста, мусор. Я поставила его в прихожей. И полейте цветы. Хорошо. Мусор вынесу я, а цветы польешь ты. Надо составить договор. Я позвал друзей поиграть с нами в кукольный театр. Это мне, это я возьму. Смотри, какой. Смешной. Крутые Ой, куклы. какая красивая. Подождите. Надо составить договор, кто за какую куклу будет играть. Котят и кукол много, и договор получается очень большим. Готово. Теперь договор можно подписывать. Мне уже пора домой обедать. И мне. И мне. И мне. Все, пока. Компот, это все из-за тебя. Ты слишком долго писал договор. Я его писал, чтобы мы не ссорились. Но, похоже, это не помогает. Котятки, что же вы не вынесли мусор и не полили цветы? Потому что договор на это мы не успели составить. Ох, котятки, это ведь совсем не обязательно. Представьте, если бы мы с папой делали для вас все только по договору. Мам, а у нас будет десерт? Нет, котятки, по договору сладости приносит только папа. И только после прогулки. Папа, погуляй с нами в парке. Не-а. По договору вас в парк должна вести мама. Так что ждите, пока она освободится. Если мы что-то пообещали, то стараемся это выполнять.
Иначе бы наши слова ничего не стоили. Я знаю, что надо делать. Мы будем договариваться без всяких договоров, как взрослые. И не будем нарушать свои обещания. А куда же нам теперь девать все наши договоры? Из них мы сделаем много разных декораций для вашего театра. Я вам помогу. И без всякого договора. Здорово! Миу, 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 миу. Вот так котята поняли, что данные обещания не обязательно записывать, чтобы выполнять, а бумагу лучше использовать для творчества. Воскресенье. Однажды ранним воскресным утром мама собралась в спортзал, а Коржик, Карамелька и Компот остались дома с папой. Я пойду побегаю в спортзале. Отлично. Я как раз посплю еще часок. А вы тут не скучайте. Не волнуйся, мама. С нашим папой не соскучишься. Это точно. Всем пока. Папа, давай играть с куклой. Папа, и в шахматы. И в дарт. Конечно, мои милые. И в шахматы, и в дартс. Ура! Миу, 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 миу. Но почему-то папа не идет. Папа, ну пойдем играть. О, иду, мои милые. Папа, вот кукла. Ей надо примерить новые платья. Шахматы. Я играю белыми. Магнитный дартс. Папа, держи мишень. Вот здорово. Сейчас начнем. Ну вот, папа опять уснул. Котята очень стараются разбудить папу. Как же нам разбудить папу? А может, полить папу водой? Ну, Компот, папа тогда промокнет и заболеет. А может выстрелить у папы над ухом из огромной пушки? Ну, Коржик, папа ведь может очень сильно испугаться. Что же нам делать? Надо пожалеть папу и дать ему как следует выспаться. Тогда он сам проснется бодрым и будет с нами играть. Точно! Миу, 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 миу. Ну что, папа уже выспался? Еще нет. А сейчас? Может, и выспался? Непонятно. А что же он не встает? Сейчас встанет. Алло, коллеги, если кто спросит, я в бухгалтерии. Я знаю, что надо делать. Чтобы папа быстрее выспался, надо спеть ему колыбельную. Тише, мыши, папа спит, не играет, не шалит. Милый папа, засыпай, а проснешься, поиграй. О, я гляжу с папой и правда не соскучишься. А ну, поднимайтесь, Сони! А, я уже не Соня, я уже встал. Эй, подъем! Ну дайте же выспаться. Сегодня же воскресенье. Ну, хорошо, вы тогда спите, а мы с папой идем на улицу запускать летающую тарелку. Да-да. Что? Летающая тарелка? Здорово! Миу, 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 миу.
Воскресенье – хороший день, особенно когда все хорошо выспались.